Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале «Мои любимые орхидейки». Вот перед вами, да-да, та самая строптивая красавица «Осенний ветер» Autumn Wind, которую я совсем недавно показывала на канале и которую недавно приобрела. Прошло дней 10 всего-навсего, и все. Орхидейка проявила свой характер. Ну, во-первых, она раскрыла всего-навсего сколько? 4 бутончика. Остальные вот тут все на кончике засушила. Ну, я и предполагала, собственно, что она их засушит. Выдала вот такой вот мутант цветочек со склеенным вот таким вот лепестком. Вы видите? Он даже не раскрылся. Он приклеен к самому центру цветочка, непонятно, к носику. Так, вот этот цветочек раскрывается только-только. Вот этот был раскрыт вовремя, удачно. Так, ну и, конечно же, нрав орхидейки проявился в том, что она первым делом засушила самый большой цветочек. Ну, должна же была она как-то показать себя. Ну, возможно, я тут попала в центр цветка препаратом во время обработки. Я этого не исключаю. Скорее всего, так и произошло. Но, может быть, тут и сработал стресс. Не могу ничего сказать. Ну и что же произошло с этой орхидейкой? Почему я сегодня вдруг обратила на нее внимание? Стояла она, стояла, и вдруг я заметила, что на орхидейке стал желтеть один из листочков. Вот посмотрите, друзья. Так, листочек справа. Так, я заметила, что он стал желтеть от ствола. То есть не так, как нужно. Не с края, как обычно желтеют листочки в норме старенькие. Причем это, вы видите, это не последний листочек снизу, а это листочек второй снизу. Ну и когда я вот так вот его разрезала и развела по краям, я, естественно, как и ожидалось, обнаружила там нечто. Так, а что же я там обнаружила? Так, сейчас, секундочку. Посмотрите. Чернота. Чернота очень непонятная, которую я вчера на ночь пока просто обработала фитолавином, так, чтобы подсушить. Она идет, конечно же, где-то снизу от сломанного цветоноса. Я уже обращала ваше внимание на этот цветонос, уже говорила о нем, показывала. Он был достаточно грубо то ли срезан, то ли выломан. Снизу вот тут, видите, еще один цветоносик идет. Вот он. Два цветоноса друг под другом. А между ними чернота. Вот сейчас буду разбираться, что там такое происходит. Фитолавин немножечко подсушил это место, не разбавленный фитолавин. Так, сейчас буду так смотреть. Возьму инструменты, возьму скальпель, продезинфицирую его. И мы вместе посмотрим, что там такое происходит. Так, ну вот, все готово. Так, этот цветонос попробую по возможности укоротить. Так, он внутри весь черный. Да, я вижу. Так, нижний тоже немножечко подрежу. А вот нижний как раз нет, он не почерневший. Так. Так, вот эти листочки я тоже убираю. По возможности пока только срежу, чтобы они не мешали. Ну, а уже чуть позже я там все почищу. Так, сам листочек тоже изрядно потемневший. Вы видите, вот такой он весь.
Да, подгнивший. Так, вот этот вот листочек нам тоже не нужен. Уберу его маленький. Так, и здесь у нас вот этот листок, ну пусть пока он будет. Если он будет мешать, я его тоже уберу. Так, что же там внизу? Первым делом попробую скальпелем подчистить, посмотреть. Нет, чернота, друзья, счищается. Да, и она сухая, к счастью. К счастью, она сухая. Это обнадеживает. Значит, гниль не проникла внутрь. Она только вот по поверхности. Все, что нужно сделать, ура, ура, как говорится, нужно хорошо вот это все место зачистить от черноты. И на всякий случай можно смазать даже Максимом. Ну, в принципе, даже можно фитоловином, но для перестраховки пусть это будет Максим. Вы видите, тут хорошо все счищается. Да, вот это вот место, оно не гниет. Хотя, конечно же, самое такое неприглядное, да, такое зрелище. Но вот сейчас я его по возможности как можно лучше зачищу. Вот такие мы орхидейки. Осенний ветер. Да, орхидея славится своим капризным характером. Очень у многих она погибает после покупки. Часто приезжает уже с оранжерей в не самом лучшем виде. Ну уж тем более зимой, конечно. Но если она выживает, потом в домашнем, так сказать, да при домашнем уходе она неплохо развивается, красиво цветет, поэтому будем надеяться на лучшее. Итак, что я сделала, друзья? Посмотрите. Так, максимально укоротила цветонос. Внутри он тоже почерневший. Я сейчас прямо туда внутрь залью неразбавленный фитоловин. Максимально скальпелем. Видите, всю эту черноту убрала под цветоносом. Так, тут чистая ткань, и она сухая. Значит, к Максиму я пока прибегать не буду. Так, тяжелую артиллерию оставим на потом. Так, сейчас еще раз промажу неразбавленным фитоловином все эти места. И я вон, вы видите, наверное, влезла аж внутрь. Максимально убрала торфстакан. И зачистила. Тут сверху тоже была на стволике небольшая чернота. Ее я тоже убрала. Так, внизу стволик я обработаю, ну, наверное, так, спорбактерином, скорее всего, припорошу. Так, а сверху, как я уже сказала, промажу неразбавленным фитоловином. Так, сейчас вот эту образовавшуюся ямку засыплю корой и начнем обрабатывать. Места съема вот этих вот листьев, друзья, вот этого вот пожелтевшего листа. И я убрала нижний зеленый вот этот вот лист. Он не нужен, он все равно бы пожелтел. Там, видите, у него какие кончики уже нехорошие. Так, места съема я сейчас обработала вот таким вот образом перекисью водорода. Так, и обработаю еще дополнительно на всякий случай фитоспорином. Почему фитоспорином? Ну, во-первых, не сядет грибок, потому что фитоспорин содержит триходерму вирида. Ну и плюс дополнительно, да, это своего рода тоже дезинфекция. Так, друзья, так, я сняла все листья. Так, это место у меня здесь теперь открылось для наблюдений. Я смогу хорошо видеть все, что тут происходит. Так, весь стволик внутри был обработан
фитоспорином. Вот таким вот образом я прямо обработала кисточкой. Вон видно все, беленький порошочек. Почему фитоспорином? Ой, извините, спорбактерином, уже оговариваюсь. Так, спорбактерин содержит бациллус субтилис и триходерму вириду, вы знаете. Бациллус субтилис защищает орхидейку от бактериальных заболеваний, а триходерма обеспечивает профилактику и лечение грибных заболеваний, то есть защищает от грибков. Поэтому, собственно, стволик, который был, вы видите, открыт здесь немножечко, в результате того, что я сняла листочки, вот как раз это место я обработала сначала перекисью водорода, места съема листьев, ну а потом вот порошочком спорбактерина. Так, добавила кору. Так, если не хватит, добавлю еще. Так, и обработаю фитолавином неразбавленным, как я уже говорила. Так, прямо шприцом я волью прямо внутрь этот фитолавин. Он у меня в шприце, очень удобно. Фактически, друзья, сделаю укол. Так, что попадет, то попадет. По крайней мере, он подсушит все внутри. Если там есть какая-то гниль. Так, здесь я все просто промажу. Так, подсветочку туда внутрь за листик. Так, я думаю, что я очень вовремя заметила эту черноту и пожелтение листа. Хорошо, что я тут же сняла и убрала все. Промазала фитолавином вчера. Если бы немножко протянула, ну не знаю, возможно, было бы хуже. А так, слава богу, не пришлось ничего резать. Пока обойдемся так, надеюсь, все это поможет. Единственное, вы видите, получилось так, что с этой стороны справа сняты 2 листа, а слева они на месте. Ну, такой небольшой дисбаланс. Но это не принципиально. Я за это не переживаю. Орхидейка дала небольшой крен. Я сделаю сейчас такую подпорочку небольшую. Так, что-то поставлю вот сюда, с левой стороны, под лист. Так, чтобы она стояла ровно. И на этом закончу. Спасибо вам большое всем, кто смотрел. Надеюсь, у нас все обойдется. А вам всем прекрасных, здоровых орхидеек, добра, здоровья самим и всего самого-самого наилучшего. Пока-пока. Спасибо за внимание. Уже попрощалась с вами, но решила напоследок еще улучшить ситуацию вот с этим листом. Я просто сейчас его подровняю, обрежу, поправлю вот эту вот поломанную часть листа, то есть уберу ее просто. Она здесь совершенно не нужна. Вот таким вот образом подрежу. И обработаю края зеленкой. Можно это сделать вот так, уголком, чтобы было красиво. Так, чуть больше возьму. Так, ничего не будет, не переживайте. Так, мы просто убрали ненужную часть, пожелтевшую, так как она портит вид. И, собственно, лист может пожелтеть дальше. А так он еще прослужит. Мы обработаем края сейчас зеленочкой. И все будет у нас в порядке. Так, вот таким образом. Ну вот теперь уже все, друзья. Теперь точно все. Спасибо. Пока-пока.